Вот такая атмосфера в городе. Я приехала ненадолго, до вечера побуду, потом поеду обратно, так сказать, в горы. Там погодка вообще к вечеру такая жесть должна быть, опять снега, дождь. Поэтому вырвалась, чтобы приготовить с близким всякие вкусняшки, немножко посидеть вместе, потом можно снова куда-то отправляться. Всем любви, счастья, здоровья, благополучия, отличного Нового года. У кого какая погода, у кого какая атмосфера, расскажите, поделитесь.